Педагоги – это люди одной из самых благородных профессий. Они воспитывают подрастающее поколение, вкладывая частичку души в каждого ребенка. В 2016 году преподаватели Белгороднестровского участвовали в различных конкурсах, где занимали почетные места. В начале декабря выбрали учителя года. Дина Высочан из школы-лицей тоже боролась за пальму первенства. Ну, в городе я заняла второе место среди всех учителей и первое в номинации Биология. Потом, в области, я участвовала среди биологов соревнований и заняла там третье место. Ну, это такой своеобразный этап жизни, скажем так. Я попробовала свои силы, подтвердила свою квалификацию. Ну, мне кажется, что все удалось как бы усовершенствовала себя, можно и так сказать, да. Фамилии воспитанников школы лицея звучат по всей Украине. Ребята неоднократные победители разных соревнований. И это возможно благодаря неутомимой работе педагогов. В начале декабря в Киеве прошел международный форум «Сучастные стану свиты и наука Украины. Стратегия розвитку», где награждали лучшие учебные заведения нашей страны. Их заслуги внесли в особую книгу. Яким чином відбиралися заклади і для участі в цьому форуму, і для розміщення інформації про навчальні заклади, наукові установи? Проводиться моніторинг за напрямками роботи, за участю у різного роду проєктах, а також за результативністю роботи. Таким чином, наші навчальні заклади, два навчально-виховні комплекси школа-ліцей та школа-сад. Школа дев'ята, школа яка теж війшла в цей збірничок, і школа третя, вони у нас у національній мережі школи сприяння здоров'ю. Школа-лицей уже во второй раз удостоилась чести получить почетную страничку в этой книге. Кроме того, что здесь информация об учебном заведении, вот видите, здесь фото Валентина Дмитриевича Бондаренко, директора нашего учебного заведения, фото с нашими детьми, есть еще фото и трех наших педагогов. Очень кратенько хочу сказать, что вот швага Алла Степан, это первое фото, Алла Степановна подготовила ни одного победителя областных Олимпиад по украинскому языку и литературе и ее ученица когда-то несколько лет назад так, так как и Таня Шмиголь стала лучшей в Украине в олимпиаде по украинскому языку и литературе. В этом году учебно-воспитательный комплекс «Школа-лицей» отметил свой юбилей. За неоценимый вклад в развитие юных горожан педагогам преподнесли немало подарков, которые в первую очередь пойдут на пользу их ученикам. За бюджетные деньги закупили линолеум, комплект мебели и спортивный инвентарь. И это далеко не весь список. У 2016 році ми суттєво покращили матеріальну базу нашого навчального закладу. У лютому місяці завдяки програмі кабінету міністрів прибрана один інтерактивний комплекс, який встановлений у кабінеті фізики. У цьому навчальному році у листопаді місяці, ми святкували 25 років з дня заснування нашого навчального закладу. Нам було подарено інтерактивний комплекс, який ось, будь ласка, вже встановлений в кабінеті української мови, і ми сподіваємося, що він допоможе ще більше нашим учням опановувати ази науки. У цьому особиста заслуга і нашого мера Али Федорівни, виконавчого комітету, депутатського корпусу. Також нас не забуває наш випускник, наш учень, депутат Верховної Ради Барміненко Віталій Дмитрович. Ми їм всім за це дуже вдячні. На повестке дня стоит вопрос и о спортивном будущем учебного комплекса, так как на сегодняшний день ребятам приходится заниматься в арендованном помещении. Кроме этого требует ремонта и крыша здания, говорит Виктор Минчев. В этом году было достигнуто... Больших успехов, как и в учебной части, и в обеспечении. Но есть такие проблемы, которые, к сожалению, не может решить лицей самостоятельно, лицейский комитет и учителя вместе с детьми. Это, конечно, материалистическая база в разрезе спортивно детской площадки. Лицей – это единственное учреждение учебного города, в котором отсутствуют спортивные площадки, спортзал, футбольные поля и так далее. Поэтому региональный комитет обратился к городскому голове, насколько я знаю, к депутатам с тем, чтобы а рядом стоящую площадку возле лицея закрепили за лицеем и провели реконструкцию. Надеемся, что все вопросы и проблемы школы лицея в следующем году решатся. А о достижении наших талантливых ребят и трудолюбивых педагогов и в будущем будут слышать не только в Белгороднестровском, но и по всей Украине. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукенчук, Виталий Солодухин, Бесарабия ТВ.